подбило. Внимание, внимание, Не заметил волну, меня волной под ноги. скажи, где на такими хорошо, да? Да, вообще, камильфошненько. Офигеть. Экстремальненько, ничего не скажешь. Стас, скажи привет! Спасибо, брат. Сейчас бы я тоже полетел. А тут остановиться-то не так просто. Можно и ушататься не слабо. Да. Прыжочек. Ох, какой! И еще немножко. Жил на свете капитан, он объездил много стран, и не раз он воротил океан. Раз 15 он тонул, переворачиваться мы не будем, но ни разу даже ебать глазом не моргнул. Да-да. Мы такую скорость набрали нехилую. Вообще. Огонь! На этих скоростях начинается другая проблема. Потому что с этим силой ты не можешь освободить крюков. Охренеть. Не можешь освободить бардак, поэтому надо чуть-чуть на себя и потом сдергивать. Они как... Ну-ка, их как под напряжением Да, будут. да. Офигеть. Да, Татьяна, нет, конечно, выходили, просто выйти было тяжело, тянуло здорово. Но такие волны я не помню, что мы с тобой выходили вдвоем. А?